Тебе знакомо чувство, когда внутри будто гудит неисправный трансформатор? Ты просыпаешься уже уставший, пытаешься сосредоточиться, но мысли разлетаются. Вроде бы ничего не случилось, но ты физически чувствуешь, как внутри натянута струна, которая вот-вот лопнет. Это сигнал. Ты пытаешься собраться, пьешь пятый кофе, заставляешь себя сделать еще один рывок, надеясь, что вечером отпустит. Но вечером напряжение становится невыносимым. Твое тело не просит новых достижений, оно просит о паузе. Стресс не уходит от усилий, он ими питается. Твоя система перегружена, датчики давно горят красным, а ты продолжаешь до упора давить на газ. Остановись, услышь себя до того, как система выключится. Тишина и внутренний покой– это не роскошь, которую нужно заслужить. Это твоя единственная возможность не сгореть дотла. Если ты чувствуешь, что этот гул в голове стал громче твоей жизни и не знаешь, как его выключить, я подготовила для тебя решение. Забирай мой PDF-гайд «Скорая помощь». Это твоя личная кнопка сброса тревоги. Внутри рабочие практики, которые за 5 минут вернут тебя из хаоса в тело и подарят тот самый первый спокойный выдох. Забирай гайд по ссылке в шапке профиля.